Здравствуйте, это я, Чурсанова Анастасия. Я вам сегодня расскажу одну полезную вещь. Как сохранить природу дома. Я сохраняю природу дома так. Я не играю с игрушками, которые с батарейками. Я играю с игрушками только такие, которые мягкие. Мне приятно с ними спать. Даже если у вас их несколько, это будет очень хорошо. Заводам не придется перерабатывать слишком много углекислого газа, и нашей планете станет гораздо лучше. Так что лучше вам играть с такими игрушечками. Сейчас я покажу, как я в них постоянно играю. Вот так вот я играю с моими мягкими игрушками. Это они без батареек. У них нету ни в животиках батарейки, нигде. И вам советую, тоже покупайте мягкие игрушки. Только без батареек, совершенно без батареек и без всяких там лишних чипов. Вы так сохраните природу, и вам будет тоже очень большое удовольствие.